привет, с вами снова Соня. И я думаю, по моему заднему плану вы уже догадались, о чем будет это видео. Да, это видео о том, как я наряжаю свою елку. И это уже некая традиция, потому что с 2015 года я начала наряжать свою елку, когда была в Америке. И с этого года, как-то не знаю, вот уже будет третий год, я снимаю, как я наряжаю свою елку, елку нашей семьи. Это уже как-то вошло в традицию, и мне это уже даже нравится снимать. Это некая мотивация, то, чтобы нарядить елку, потому что мне хочется показать вам, как я живу, чем я живу, вообще, что у меня происходит. А также это просто весело, потому что я вам даю посмотреть на себя, вы на меня смотрите, что-то там думаете, может, тоже хотите наряжать елочку. И мы поднимаем друг другу настроение, ведь это хорошо, особенно перед Новым годом. Блин, я ж забыла. Надо исправлять ситуацию. Вот другое дело, это уже что-то. Давайте вместе нарядим с вами елочку. Надеюсь, это будет весело, вам это понравится. И вы тоже захотите не купить наряженную елочку, а нарядить вместе с семьей, с друзьями. Так что давайте начинать! Финальный штрих, самый главный, самый важный. Готово! И вот мы с вами вместе нарядили нашу, мою елочку. И я повеселилась, я подняла себе настроение, надеюсь, что вы тоже подняли себе настроение. Go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. A mixin' and mingling, a jingling beat. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell. Вот такое новогоднее видео у меня получилось. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И, ребята, я вас всех поздравляю с Новым годом, потому что это один из самых веселых праздников, один из самых семейных, один из самых дружественных праздников. Так что давайте все радоваться Новому году. Желаю вам его хорошо отметить в веселом кругу друзей, семьи, животных, не знаю, там еще кого-то. И надеюсь, что у вас будет хорошее новогоднее настроение, и вы будете счастливы. И в новом году все у вас будет хорошо, и что вы никогда не будете грустить, всегда будете счастливы, веселыми, хорошими и моими любимыми, добрыми миньонами. Так что я вас люблю всех. Пока! С Новым годом!